Доброго день, уважаемые колеги. Починаємо нашу роботу. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди 55-річчя з дня народження почесною грамотою міського голови нагороджується заступник начальника відділу зведеного бюджетного планування і фінансування фінансового управління виконкому Бердянської міської ради Щербіна Ольга Олександрівна. Наталія Николаевна, Ольгу Олександру, я поздравляю, а ви влибаєтесь. не вас пока. А, ваші кадри, ви за рады, так? Да? Так, переходимо до порядку денного апаратної наради про виплату ветеранів війни до Дня Перемоги нацизму у Другій світовій війні. Ток мені Наталія Анатолійовна, будь ласка. Здравствуйте, шановні колеги. 5 квітня 2017 року Кабінет міністрів прийняв постанову 223. Деякі питання виплати у 2017 році разової грошової допомоги, передбаченої законами України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту і про жертви нацистських переслідувань. Відповідно до даних законодавчих актів, ветерани війни щорічно до 5 травня отримують у нас разову грошову допомогу, яка встановлюється в розмірах, визначених кабінетом міністрів. Даною постановою Кабінету міністрів у 2017 році визначені наступні розміри допомоги. Для інвалідів війни першої групи розмір допомоги складає 3500 гривень, друга група отримає допомогу, особи з, з другою групою інвалідністю отримують допомогу, допомогу в сумі 3100 гривень. І для осіб з третьою групою інвалідності 2700 гривень. Учасники бойових дій та колишні неповнолітні, яким на момент ув'язнення не виповнилося 14 років в'язням концентраційних таборів, виплата допомоги буде проведена в сумі 1200 гривень. Особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, розмір допомоги складе 3500 гривень. Члени сімей загиблих та дружини померлих ветеранів війни і жертви нацистських перелік. Іслідувань, визнаних за життя інвалідами, виплата буде проведена в сумі 600 гривень. І учасники війни, в'язні концентраційних таборів та особи, які були насильно вивезені на примусові роботи, отримують допомогу в розмірі 500 гривень. На сьогоднішній день управлінням праці сформовані відповідні виплатні відомості, до яких включено 3151 особу. Серед них інваліди війни 303 особи, учасники бойових дій 828 осіб, одна особа, яка має особливі заслуги перед батьківщиною, це Герой Радянського Союзу, члени сімей загиблих та дружини померлих ветеранів війни, і жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя інвалідами 725 осіб. Та учасники війни в кількості 1294 особи. То данные списки, 3151 особа, не є остаточными. Тому що до, до виплата проводиться на підставі даних, які ми отримуємо від пенсійного фонду від військомати, а також від, від військових частин. На сьогоднішній день списки від військових частин, де учасники бойових дій проходять військову службу, нам, нам ще не надійшли. Ми чекаємо, що списки десь в кількості до 200 чоловік. На фінансування даної виплати. Ми ж зробили вже заявку коштів в сумі 3 мільйона 56 тисяч. Виплата даної допомоги буде проведена за місцем отримання пенсії. Тобто, якщо пенсіонери приносять пенсію додому, то і разова допомога буде також принесена додому поштарями. Особи, які отримують пенсію через банківські установи, також буде зарахована на рахунки в банківські установи. Для працю... Працюючих військовослужбовців, учасників бойових дій, дана допомога буде виплачена по місцю роботи. Крім того, додатково, відповідно до обласної програми на зустріч людям, учасники бойових дій в період Другої світової війни додатково отримують допомогу у розмірі 500 гривень. Основна виплата даної допомоги буде проведена до 5 травня, але особи, які не встигнуть її отримати, зможуть отримати до 30 вересня. Дякую. Питання, будь ласка, немає. Дякую, Наталя Анатоліна. Слідуюче питання про організацію руху міського транспорту Комінальні дні Довіченка Ірина Васильна, начальник відділу транспорту зв'язку. Будь ласка. Хочу проинформировать вас про движение транспорта пассажирского в поминальные дни. В поминальные дни вы знаете, уже стало традицией увеличение количества автобусов для того, чтобы наши жители нашего города могли спокойно добраться до кладбища. Пассажирский поток резко увеличивается, и вы знаете, что исполкомам всегда организовываются поездки к первому к нашему, ко второму кладбищу. Простите. Інтервал движення з рухуванням пасажиропотоку, хочу заметити, буде складати 23 24 квітня 5-10 хвилин. 23 та 24 квітня з мікрорайонів міста будуть організовані суміжні маршрути до міського кладовища. Початок руку о 8-й годині, останній рейс складовища о 15-й. Вартість проїзду на експресних маршрутах складатиме 4 гривни для всіх категорій громадян, крім дітей з багатодітних сімей, інвалідів війни, інвалідів першої групи і учасників бойових дій, для яких збережено безкоштовний проїзд. Перевезення пасажирів до садового родних товари 23 квітня в неділя, призупиняється. Зараз ознайомлю вас з маршрутами, як вони будуть здійснюватися. Маршрути руху автобусів до міського кладовища через військове містечко. Суміжний маршрут 419 буде відправлятися від школи середньої школи номер 7 4119 з постадаї, 519, мікрорайон ЗМОЛ. 9.19. Звертаю вашу увагу, здесь буде дві відправки. В одна буде, експрес буде йти о 9, 10, 11 до 12 години прямими рейсами з, міського, з військового містечка і буде відправлятися з залізничного вокзалу по проспекту Східний і далі по маршруту. Маршрут 17-19 буде відправлятися від санаторія Лазурний, 21-19 – це вулиця Морозова через ринок і до міського кладовища через 8 березня. Буде здійснюватися маршрути номер 19 який відправляється у нас від центрального ринку, 10-19 від вулиці Руднієвої і 13-19 завод Азов Кабель. Хочу сказати, що ця інформація. Інформація буде освіщена, розміщена, верні, в СМІ. По телевидению, на сайте обязательно и хочу сказать, что эта информация будет пока без учета тех изменений, которые у нас по движению пассажирского транспорта будут проводиться в связи с работами Горводоканала, канала. Потому что на сегодняшний момент мы думали, что это все начнется у нас 13 числа. Немножко у нас, получается, передвинулось в связи с тем, что изготавливаются знаки, и надо установить порядка 40 знаков для того, чтобы организовать это движение. Поэтому хочу обратить всех внимание, что вот это, этот маршрут движения, который будет опубликован, это без учета э, у тех изменений, которые могут произойти в связи с работами, проводимыми Горводоканал. Если есть какие-то вопросы по организации этого движения, то есть тогда, пожалуйста, обращайтесь в транспортный отдел, телефон 471-94. Пытание, будь ласка. Прошу. Хорошо, дякую. Будь ласка, Станислав Викторович, прошу. Еще питание, будь ласка. Немає, дякую, Ирина Васильевна. Владимир Валович Шаповалов. Я? Так, пожалуйста, работы зелен... Зеленхоза, когда мы начнем работы на Мелитопольском шоссе по, покосу Травы и так далее. На этой неделе мы заканчиваем посадку деревьев и кустарников. Это сегодня работаем на Горбенко, на Мазино, завтра будем работать на Пролетарском проспекте. И если довезут нам, то завтра будем работать и на Мелитопольском шоссе. И мы начинаем покос. С завтрашнего дня начинаем уже покос. Хорошо, спасибо. И хочу доложить о субботнике, Пару. что закончили да, да, да. Же субботник. Всего было бесплатно выдано жителям нашего города свыше 4 тысяч саженцев. Спасибо. Иван Сергеевич, пожалуйста. Предприятие работает в штатном режиме, убираем по графику. Выходные дни и поминальные дни будем убирать тоже по графику. С сегодняшнего дня начинаем работать по ливневкам, потому что прогноз погоды дает нам в будущие две недели дожди посмотрим все заторы, устраним. Работаем по центру города по установке заграждений проездной в проезжей части. Просим, еще раз обращал внимание директор ЖК номер 2, поставить знаки в районе пешеходной зоны улицы Горького и проспекта Азовского, потому что у нас там уже фуры ездят, специализированные бригады растаскивают наши заграждения. Сегодня устанавливаем дополнительно полусферы возле памятника катеру, торпедному, и будем пробовать уже не в один ряд ставить, а в шахматном порядке их елочкой будем ставить, чтобы было затруднено их. Не, ежи противотанковые ставить не будем, но таком подсказывается сидит. Сейчас я у него спрошу, как мы будем. Вот. Дело в том, что я обращаюсь всем водителям города Бердянска и гостям, прошу, чтобы не портили плиточку. Мы наводим порядок в центре города. Хотелось бы, чтобы у нас было все хорошо. Так, в принципе, есть замечания. Стараемся оперативно их устранять. Хорошо, спасибо. Когда будем белить Мелитопольское шоссе, бордюры? Если Владимир нас Павлович, вот дает нам прогноз, смотрел вчера интернет, две недели дождей. Пройдут дожди, и думаю, что как раз к первому мая мы проберем не только Мелитопольское шоссе, и все остальные бордюры приведем в порядок, где проездная часть. Помимо малой формы тоже будем приводить в порядок, смотреть, чтобы четко было. Извест есть? есть? Приобретем. Есть часть извести, есть приобретем. Спонсоры у нас есть по извести, поэтому. Ну, за спонсоров по телевидению ты не, говори, не говорите, пожалуйста. Потому что вы же понимаете, да вы электронные декларации сдали. Сдали, Владимир Павлович. Дело в том, что если люди помогают нам покрасить бордюры и урны, вот и прошу тех, кто нам, допустим, помог покрасить в центре города, чтобы они красили и под, как да. делали работники Катранца, под стилочку делали. Иван Сергеевич, бордюры не надо красить, их белить надо, дорогой вы сейчас ну, краску будете просить белую еще будем просить краску, потому что На есть бордюры. Места, где надо. и бордюры, и краски и, и урны покажите мне, где вы бордюры покрасили белой краской я прошу посмотреть, может мы это переопыт возьмем у вас да будем красить бордюры ну вообще было бы целесообразнее покрасить, потому что Дожди прошли, несколько дождей у нас, конечно, они... Вы знаете, сколько средств надо для этого? Очень много. Средств, Очень много. Но надо в этом для направлении... Для этого двигаться. есть интернет. Посмотрели, неделю дождей нету, значит, раз взяли и побелили. Хорошо. Потому что в том году мы побелили и пришлось еще раз белить. Станислав Викторович, прошу обратить внимание... Хотя меня там упрекают, говорят, уходите от самдепи, не, кра... не белите бордюры. А я это считаю... ж нам спонсоры помогли наши. Ребята, взялись, а покрасить, я... и так взялись покрасить. А я считаю, что побелить это красота в городе. Это не, там, там... там. Молодежь взялась покрасить, и вот видите, помогли так, что две-три наши работники красят аккуратно и подстилочку обязательно делают. Хорошо. Вот Мелитопольское шоссе будем. Ну, вот под, как раз Владимир Иванович подсказывает, что мы по, по, сделаем покос, сделаем приборочку, обязательно прибордюрку посмотрим еще раз по, по Мелитопольскому и покрасим. покрасим. И пролетарский тоже да. есть со стороны Нового да. Хорошо, Хорошо, спасибо. Юрий Федорович Женько, что у нас по лифтам? У нас остановлены два лифта, четыре текущих вопроса сегодня не запущены будут. Два лифта это по станциям управления то, что в капремонт один входит, и второй то, что на Мелитопольском 89А хулиган, хулиганами был разорен лифт. То есть на теперь, теперь необходимо выполнять капитальный ремонт. Соответственно вызывалась милиция, составлялись акты совместные и так далее. У меня вопрос по улице, как Серафимович, Серафимович, 139. Да. по Серафимовичу 139 там появились нюансы в связи с новым постановлением Кабинета министров. Мы в первую очередь сейчас перерасчет делаем смет И я думаю, в первую очередь выполним этот ремонт. Хорошо, спасибо, присаживайтесь. Горячо Григорьевич. Вывозим, Григорий Григорьевич, вывозим, езжу, смотрю, работы идут, а люди жалуются, что на кладбище грязно. На сегодняшний день подбираемся к вывозу мусора равный порядка тысячи кубов. Сегодня работают 6 единиц техники, привлеченные с смежных предприятий коммунальных. Своя техника задействована. Расходными материалами мы обеспечены и побелочными материалами, и покраской. Убираем и первое кладбище, и второе. Из 8 пунктов порядка подготовки к поминальным дням и общегородским мероприятиям, утвержденным с управлением коммунальным хозяйством, из 10 пунктов выполнено 8. На сегодняшний день основными остается расставить контейнера по секторам свежепокрашенных и обновленных. Это мы сделаем буквально в пятницу, потому что, как я ранее говорил, это затрудняет уборку мусора, если они ранее установлены. Там далеко не мусор, ветки и трава, там битые памятники, бой, камни. Поэтому работаем когда проще, насыпная куча. Поэтому растаем их в пятницу, в емкости с водой заполнены, покрашены, бордюры, побелены деревья. Мусор продолжаем каждый день возить. Насколько он будет выноситься, настолько мы будем его убирать. До конца недели оперативно включимся с максимально задействованной техникой, с персоналом будет чисто. Поэтому нам поставленные задачи будут выполнены срок. Хорошо. Я прошу пригласить в четверг Станислава Викторовича с ЖКХ. Пусть они приедут, Привет. посмотрят, что мы сделали на первом, на втором кладбище. А в пятницу мне доложите, Станислав Викторович. Мы предварительно встретились, я поучаствовал в собрании с транспортниками. И возможно, как это получится, совместными усилиями мы попробуем обеспечить транспортное сообщение с дальними секторами кладбища задействуем своих сотрудников, те шлагбаумы, которые мы поставили. Поэтому пускай люди не возмущаются, это будет сделано лишь для удобства, обеспечить население, добираться легче к отдаленным секторам и проще выезжать с кладбища. Будем применять, пробовать, я думаю, получится. Хорошо, спасибо. Так. Поднимите руки руководители учреждений, организаций, кто перечислил на марафон память. Дворец спорта, Красная гвоздика, пенсионный фонд и управление коммунальной собственности. На следующую неделю на оперативочке жду лес рук. Пожалуйста, вопросы. Какие вопросы? Егору Дмитрий Владимирович, пожалуйста. Уважаемый Владимир Павлович, уважаемый присутствие, по сейчас хочу поблагодарить всех, кто принял участие в акции Здай кровь, спаси жизнь». На эту акцию откликнулось более 80 человек, 61 человек сдал кровь, сдали поближе 36,5 литра крови. Огромное всем спасибо. Хочется верить, что это будет хорошей традиций. Дмитрий Владимирович, по канонам медицины, через сколько месяцев можно сдавать, если холод тот сдал кровь вместе с Юлией Викторовной? Через два. Через, через два? Ну вот так, через два месяца вы объявляете. Когда? 14 июня. 14 а июня. Готовимся. Готовимся, очень усиленно питаемся для того, чтобы обязательно сдали кровь. Но я скажу 61 всего. Я понимаю, что мы помощь хорошую, и глава врач говорит. Но, конечно, это мало. Для организации учреждений города это мало. Мы должны были больше. Это очень хороший результат на самом деле. Это один из самых массовых... Хорошо, Дмитрий Владимирович, больше не проходите, не просите, потому что у вас все очень хорошо. Так, еще вопросы, пожалуйста. Нет, уважаемые коллеги, я прошу по марафону памяти раз, и во-вторых, продолжать наведение порядка на территории нашего города. Потому что время быстро уходит. Мы как-то несколько субботников провели, но я езжу по городу, я вам скажу, особенно в колонии, там на Мичурина э есть вопросы. Последний раз я в пятницу был на Мичурина, но в колонии есть там вопросы. Посмотрите, Верховая то же самое, Станислав Викторович. Посмотрите обязательно все, что можно сделать до э проводов. Так, если нет вопросов, всем спасибо.